здравствуй, Дедушка Мороз. Какая нарядная у вас получилась елочка. Дедушке Морозу приятно будет положить под нее подарки. Ага. Главное, место для них побольше оставить. Жалко, что Дедушка Мороз все время приходит ночью, когда я сплю. А я так хотел бы увидеть его. Да ладно, сойдет. Кеночка, почерпи. Только не затягиваем, меня Тимоха ждет. Ой, малыш, это кажется к тебе. Мама, посмотри, ко мне Дедушка Мороз пришел. А вот и подарочек для малыша. Здравствуйте. Кто тут у нас ждет Деда Мороза? А, ой. Санта-Клаус, брат, давненько не виделись. Вместе мы приходим только к самым послушным детям. Точно. А теперь малыш прочитает там стишок, и мы пойдем дальше. Ну и отдадим подарки, конечно. В лесу родилась елочка. Здравствуйте. А есть ли на ледоколе юнки? Растери мачту, Норд-Вест. Здрасте. Малыш, смотри-ка, к тебе пришел... Дедушка Дедушки Мороза. Правильно, прадедушка Мороз. Вот это да! Сразу три Дедушки Мороза. И все с подарками. Пожалуйста, дорогие Дедушки Морозы, побудьте немножко у меня в гостях. Ведь я никогда не видел ни одного. А тут вдруг пришло целых трое. Чтобы я поверил, пришлось им подыграть.